Вы думаете, это просто одеяло? Ну, конечно же, это не просто одеяло. Тут вон руночка дрыхнет. Манюнечка маленькая, да? Ты красота. Ты моя Лю, да? Вот так вот живет кошечка, которая не умеет переходить дорогу. Любимка. Она любимка. У нее есть кожаный, который ей все купит. Ей стоит только сказать: Мурмяу, кожаный, мне надо то-то, то-то. И все будет. Будь счастлив, человек, будь счастлив.